Боркання норовливих від сьогодні телеканал 1+,1 плюс береться перевиховувати сильну стать на очах у всіх українців у ризикованому реаліті шоу Джентельменський набір. Це чоловічий аналог проекту від пацанки до панянки, ботанік і бешкетник, метросексуал і помічник священника. загалом десятеро юнаків вирішили кардинально змінити своє життя. Не так давно вони були дітьми вулиці із згубними звичками і безпорадними невдахами у реальному житті. А за кілька місяців команда перетвориться на справжніх джентльменів, суворий режим, східні єдиноборства, кулінарія, курси етикету та стратегія ведення. Бізнесу, і це далеко не все, через що їм доведеться пройти. Однак фінал побачить лише один з цих хлопців. Ідеальний чоловік у нас це Джеймс Бонд. Це людина, яка фізично витривала, яка розумна. Той чоловік, за якого, за якого кожна жінка хоче вийти заміж, або просто щоб поряд тепле і надійне плече. Хто саме стане українським Джеймсом Бондом? Дивіться, що середи реаліті шоу Джентельменський набір на один плюс один. Щоранку на каналі 1, +1 аромок Самит кави Якобс запрошує гостей. Готувати каву наче збиратися з думками у розмові. Її девіз – робити те, що любиш, і любити те, що робиш. Нам на фіржаночку кави завітала Наталя Даменка, директор школи джентльменів. Пані Наталі, доброго ранку. Я одразу скажу, що. Мені дуже доподобав ваш стиль. Ви мені нагадали мою вчительку, мого викладача і педагога з великої букви по акторській майстерності. Дякую, Тому дуже. мені дуже приємно. Це Дякую. Я, дуже, дуже рідко зараз зустріти саме в такому стилі. мій. Ну, Ми ще подивилися сюжет про те, як із чоловіків різних прошарок населення зробити справжнього на чоловіка. Як вам, вам, як нікому, Можна знати, як із чоловіка зробити справжнього чоловіка, чи не вважати, що це все ж таки ілюзія? Що це наївно? Трошки, як то знаєте, в українській послові це прислів'ї. горбатого могила выправить, так? Ну, я бы не стала так уж совсем пессимистично об этом говорить. Конечно же, перевоспитать человека намного сложнее, чем воспитать его. И когда мы говорим о джентльменах, вы же понимаете прекрасно, что для того, чтобы быть настоящим джентльменом, нужно как минимум родиться в Великобритании. И я совершенно согласна с гостем, который был передо мной, так. это президент британского я совета, правильно. Э, сэр, не помню, как Вернер его зовут Вертер Эллис. Вернер. Вернер Элис, э, Для того чтобы быть джентльменом, нужно не только выглядеть хорошо, достойно быть одетым. Кстати говоря, соотечественник э, э, Вернера Сэра Вернера э, говорил о том, это был Честерфильд. Лорд Честерфилд в 18 веке, он писал письма своему сыну. Это был известный дипломат и, конечно же, джентльмен. Так вот, он писал, что джентльмен должен оставить своему сыну наследство не только состояние, ум, знание и непринужденность в манерах. Понимаете, не нужно демонстрировать хорошее воспитание. И я говорила об этом молодым людям, с которыми столкнулась в этой школе. Манера это не одежда. Его можно научить бить в барабан. Но заяц от этого Моцартом не станет. Так. И молодые люди, которых я воспитывала, не стали джентльмен в полном смысле этого слова. Но, во всяком случае, они поняли, что нужно для того, чтобы быть воспитанным человеком. Нужно, прежде всего, добиваться того, чтобы это стало состоянием человека, а не возможностью. Вот сегодня я красиво кушаю, а тогда, когда меня никто не видит, я буду ложкой так, из так. тарелки. Перевтилитесь сама у, у Безусловно, усередині. безусловно. Золотое правило этикета. ведите себя так, даже когда вы наедине с самим собой, mm -hmm. как будто бы за вами кто-то подсматривает. Пане Наталья, у нас есть, речі, опытования наших глядачев. Такий вокс поп. Те, що вони думають з приводу, що таке джентльмен. Давайте подивимось. Давай. Щоранку на каналі Один плюс один аромаксами Якобс. Запрошує гостей. По, по крайній мірі не бути хамом. Як мінімум в місто в транспорті. Это може бути любой мужчина, але об'язательно улыбаться. Добрым, хорошим ніколи не должен врать. А, ну, самая главная черта, чтобы он был мужественным. Знаете, как бывает, в транспорте едешь с утра, чтобы не было там никаких лишних запахов, когда приятно пахнет, причесан, одет. Сейчас, мне кажется, очень мало мальчиков и мужчин, которые имеют смелость. Те же банальные розы, возможно, ну не знаю, это очень приятно девушке, мне кажется, каждой. Прилично одет, повадки должны быть хорошие, руку подавать девушкам. Щоранку на каналі 1+,1 плюс один аромаксамит Кави. Якобс запрошує гостей. Є речі, які ніколи не набридають, такі як приготування щоранку чашки Арамоксамитової кави. Якобс монор. Будемо наслаждатися. У нас в гостях директор школи джентльменів Наталя Адаменко. Будь ласка, долучайтеся, до речі до розмови. 494 девчора динець дев'ять Пані Наталі, все ж таки, яким мусить бути сучасний джентльмен? Ми багато чули вже наших глядачів. Думку ваша думка. Джентльмен ⁇ это тот человек, рядом с которым все чувствуют себя комфортно. Этим все сказано. Джентльмен ⁇ это тот человек, который ведет себя по отношению к другим так, как он хотел бы, чтобы они вели себя по отношению к нему. Джентльмен – это прежде всего порядочный человек. Согласитесь, Алексей, мы стали забывать это слово и понятие. Что такое порядочность? Ведь порядочный человек никогда не украдет. Порядочный человек никогда не обидит слабого. по поводу слова Фаины Раневской, я, как оказалось, я такая старая, что я еще помню порядочных людей. Вот, вот, из вот этой представьте семьи. себе, такой вот, джентльмен – это порядочный человек. Конечно, мы можем говорить о том, что Джеймс Бонд был джентльменом. И знаете почему? Ведь он иногда делал не очень хорошие поступки. Но как он их делал? Вот важно не что вы делаете, а как. Непринужденность в поведении. Не нужно вот, вести себя настолько хорошо, чтобы это бросалось всем в глаза. И когда наши молодые люди, будущие, возможные джентльмены учились в нашей школе, то я пыталась каждый день об этом им говорить. Это не муштра, это не только дисциплина, это внутреннее состояние. Врачи, пани Наталья, может, у вас самый такой человек зараз телефонует? Давайте дизнаемся. А может и нет? Алло. Это не человека, а жимка, день. Не Доброго вас Меня зовут Алена, город Киев. У меня голос прослужена. У меня к вам два вопроса. Один из них у меня был, когда к вам звонила, а второй наверное, вашим интервьюером на улице женщин. Поэтому начну, наверное, с последнего. Наталья, скажите, пожалуйста, вот женщины говорили о том, что джентльмены исчезли, руку не подойдут, ведут себя грубо, достаточно по-хамски. Но не считаете ли вы, что сами женщины в этом виноваты? Потому что женщины с улицы исчезли. Все ходят в брюках, понимаете, мужчина ловит образ. Он видит такого же, пардон, мужика сзади, в джинсах, в бедах, И не хочется просто подавать руку. Я когда сменилась в одежды, кардинально изменилось отношение окружающих. Просто кардинально. И это первый, скажем так, вопрос, да, то есть мы женщины, может быть, мы сами проиндуцируем такое отношение, что нет, сентльменов нет. И второй вопрос, скажите, пожалуйста, у вас был предыдущий проект «Леди», э, да, то есть от самки до понянки. Отслеживаете ли вы как-то жизнь, скажем так, насколько ваши мавики, которые вы пытались дать в школе, Насколько они девочкам, ну, и, конечно, джентльменам, которые, да, теперь сейчас, насколько они крепко усвоены? Почему спрашиваю? Потому что у меня есть возможность практически каждый день зреть одну из ваших участников. То есть, насколько я визуально вижу, к сожалению, ничего там не изменилось. То есть, она достаточно ну, далеко прошла в проекте, да, но вот как она там стояла на рынке, курила, ну, хамила, да, вот точно так же она тоже не осталась. Спасибо. Дякую, Спасибо большое за оба вопроса. Начну по порядку. Я совершенно с вами согласна. Совершенно с вами согласна. Женщины перестают быть женщинами. Я уж не говорю о том, чтобы быть леди. То, что они не дают возможности человекам быть женщинами. Безусловно, джентльмен. безусловно. Я э, не хочу показаться жены ненавистницей, но я считаю, что все идет от женщины, от мамы к сыну и потом, конечно же, от возлюбленной э, к ее возлюбленному. Когда молодые женщины ходят в неприлично коротких юбках, когда декольте даже декольте нельзя назвать. То есть они открыты, они демонстрируют все, что имеют, и этим самым нивелируют понятие женщины. Мужчина должен добиваться женщины. И вот эти проекты «Холостяк» мне совершенно непонятны, потому что из испокон веков мужчины дрались за женщин каких это пор женщины убивают друг друга, образно говоря, может, и не только образно, за одного единственного мужчину. Я благодарна за вопрос нашей телезрительницы, потому что действительно, давайте-ка, женщины, обратим внимание на себя. Давайте не будем бояться иногда быть слабыми, повторять мужчине, дорогой, что бы я без тебя делала. Боже мой, какой ты у меня молодец. Мужчины хотят быть мужчинами. Давайте будем давать им возможность быть ими, а там недалеко и уж до джентльмена. Я вас уверяю, что у нас в Украине очень много достойных молодых людей. Один из них сидит передо мной. Ну, да, вы внешне и внутренне соответствуете в моем представлении этому образу. Поэтому я не пессимист, я оптимист. У меня родился внук два месяца тому назад, и три месяца уже тому назад, и я надеюсь, что вот он тоже будет настоящим джентльменом. Я уверена в этом, потому что мой зять джентльмен, моя дочь воспитана мною, и я надеюсь, что это пойдет и дальше. Зятя тоже выховывали? Он пришел ко мне уже воспитан своей матерью и жизнью, но он соответствовал моему представлению о том, что такое быть настоящим мужчиной. А настоящий мужчина – это джентльмен. А что касается того, что делают сейчас бывшие выпускницы, ведь пацанки до понянки, я слежу за ними. И вы знаете, так получилось, что девушки из второго проекта почему-то ближе мне. Они мне звонят. Вот относительно недавно мне звонила Лидочка, которая была победительницей второго проекта. Я слежу за судьбой Натальи Комаровой. А, Алла мне звонит, Луценко очень часто. Что касается девушек из первого проекта, и одна из них потрясла воображение э, зрительницы, которая нам звонила. Я не сомневаюсь, что это рыжеволосая Виктория. Да, да, к сожалению, пигмалион не всегда в нашей жизни настолько стопроцентен. не получилось вийшло з неї зробити. А настоящим. як Ви вважаєте, що у цьому проєкті, який стартує, до речі, сьогодні о 20.15 на каналі «1 плюс 1 – джентельменський набір», ті чоловіки, які беруть участь саме у цьому проєкті, які шанси в них все ж таки стати на 100% тими, якими Ви бажали вот, Джентльмен. Я хочу вам сказать, что я и мои заместители, и в общем, весь преподавательский состав, и съемочная группа, мы сделали все возможное для того, чтобы им просто элементарно помочь. Каждый из них нуждался в помощи. Вы будете смотреть, из каких ситуаций жизненных они попали к нам в руки, из каких семей. Очень важно быть долюбленным в семье от этого все идет. И я надеюсь, я практически уверена, что большинство из них попали на верный путь. Но ведь, не уявляю, как такой ранее можно обидеть без чашечки ароматной кавы Якобс Монарх. Пані Наталья, у нас есть небольшой анонс. Друзья, вы можете подивитися зараз, что вы подивитеся. Сегодня в о 20.15 на канале 1.1 стартует шоу «Джентльменский набор». Давайте подивимся. Пані Наталя вирішила перепрофілювати свій навчальний заклад і оголосила джентльменський набір. Я їду туди, щоб ба мені нормальним стать за мене це все. Я хочу, щоб це все прикратилось якомога швидше. Щоб він взявся за розум. Мам, я ні не працюю і ні не А Що ж ти робиш, сина? Я м я ж не такою вже плохої, хоч що ти дождь. Живу, борюсь за минуту. Щоб здобути право вчитися у школі джентльменів, хлопці повинні очиститися від тягаря минулого, перебороти свої вади і переступити через власні страхи. Попереду випробування, яке пройдуть лише найсильніші. Через нагадаю, джентльменский набір стартует сегодня о 20.15 на канале 1 плюс 1. Пані Наталья, дякую за чудовую розмову. Спасибо. Дякую за то, да.